В мире нет ее роднее, справедливее и добрее. Я скажу, друзья, вам прямо, лучше всех на свете мама! Все для тебя, рассветы и туманы, все для тебя, моря и океаны, все для тебя, цветочные поляны, для тебя, родная мама! Дорогие мамы, участники школы праздника приготовили для вас небольшие поздравления. Но вначале давайте убедимся еще раз в том, что устами младенцев гласит истина. Итак, кто же такая мама? Мама – это хозяин детей. Мама – это телохранитель. Это человек, который ухаживает за тобой всю жизнь, с детства до взрослой жизни. Мама – это самый лучший человек в мире. Мама – это человек, который родила тебя, живет с тобой, воспитывает тебя и живет ради тебя. Мама – это человек, который растит тебя, любит, отдает все душевное тепло, провожает в школу. Мама – это любящий человек, который тебя родил, воспитывает, помогает тебе во всем. Мама – такой человек, которого никто не может заменить, но который может заменить всех. Вашему вниманию трогательная песня «Очень, я очень мамочку люблю» исполняет Власова Зоя. Спасибо скажу, и послушанье мне ей подарю. Буду заслушаться, мама, тебя, кашку свою доедать до конца. Буду я кружки свои собирать, очень хочу я тебе помогать. Слово «мама» дорогое, мамой нужно дорожить, с ее лаской и заботой легче нам на свете жить. Стихов о маме очень много, но они никогда не закончатся. Мама, сколько в слове этом счастья, солнышка и света, сколько нежности, добра, взгляда милого тепла. И в день матери родная радость льется, пусть без края, будь же рядом ты вовек, дорогой мой человек. Всех красивее на свете, всех волнее, улыбнется на свете, день покажется светлее. Не на ночь книжку почитает, утром приготовит сок, точно время считает и найдет второй носок. Мне в учебе помогает, ведь не все умею я. Кто еще не знает, это мамочка моя. Мама, как много в этом слове. Любовь, терпение, доброта, слияние мудрости и воли, и истинная красота. С ним первый шаг, уют заботы и шепот сказок перед сном. Оно уносит все невзгоды, окутав нас своим теплом. Нет в мире ничего дороже, чем слово «мама» на земле. Оно так много значить может для каждого в любой стране. Спасибо, мамочка, за нежность, за с добрым утром на заре, за красоту твою прилежность и за улыбку при луне. Так важно в нашей жизни думать о том, что рядом ты всегда. О том, что нету слов дороже, чем мамины, и нет, и да. Судьба нас часто заставляет по разным лестницам идти, но это помнить не мешает, что ближе друга не найти.
Ведь в колесе большого мира займут каких-то 5 минут. Всего 2 слова. Здравствуй, мама! Дела немного подождут. Храни вас Бог, родные наши, в огромном мире суеты. Пускай становитесь вы старше. Для вас сегодня все цветы. Ох уж эти электронные технологии! Об актуальности сценки судите сами. Современная мама. Непроблемный я ребенок, говорю об этом всем. Даже мама подтверждает. Правда, мама? Без проблем. Не хочу сейчас обедать, лучше я конфеты съем. Можно, мама? Можно, мама? Без проблем. Принесла 4 двойки, а 5 нет совсем. Мама, не молчи, что скажешь? Все в порядке? Без проблем. В доме страшный беспорядок, на полу размазан крем. Не хочу я прибираться. Можно, мама? Без проблем. Знаю, что такую маму захотелось сразу всем. Подключайтесь к интернету, и все будет без проблем. Всегда играет со мной в масенке. Я люблю свою маму за то, что она за мной всегда ухаживает. Она меня очень сильно любит. За то, что я маму люблю, за то, что она не варит суп, и за то, что она меня любит. Я люблю свою маму за то, что она тоже любит меня, делает все, что я ей скажу. Ну, не всегда, но мы вместе с ней делаем. И она мне всегда с чем-то поможет, с уроками. Потому что она моя самая любимая человек на свете. Я люблю свою маму, потому что она самая милая и добрая. Я люблю маму не за то, что она мне покупает вещи, а за то, что она у меня есть. Мама всегда поддержит, поможет. У нее можно все спросить, она на все ответит. Я люблю свою маму за то, что она, когда тебе плохо, помогает всегда. Она воспитывает, помогает с учебой и любит тебя. Я хочу пожелать маме доброту, счастья, цветы, радость и веселье. Чтобы она была... Я желаю своей маме, чтобы она была молодая. Всегда была очень красивая, всегда помогала всем, любила всех от меня. И чтобы она жила очень долго. Я хочу ей пожелать очень долгого здоровья и жизни. Чтобы у нее все хорошо было. Чтобы она не болела, чтобы у нее было очень все хорошо со здоровьем. Я желаю маме счастья, добра, всего, что она пожелает, и долгих лет жизни. Я пожелаю своей маме счастья, здоровья, удачи. Я хочу, чтобы она всегда была здорова. Я хочу позвать маме цветочки. Улыбайтесь чаще, мамы дорогие. В небе вам зажгутся звездочки большие, и для вас цветочки летом распускаются. Пусть же, родные, все мечты сбываются.
Я целую твои руки.